говорите, что антимайдан окружает Зеленского. Но ведь именно его администрация вела жесткую борьбу против пророссийских сил последние годы. Разве это не противоречие? Как антимайдан может так свободно действовать при антироссийском режиме? Ну, потому что мы к антимайдану относим персонал, который обслуживал Януковича. И если Янукович был, в принципе, идейным вдохновителем антимайдана, как президент, которого свергали, то люди, которые окружали Януковича, они нацелены скорее не на идеологии какие-либо, они нацелены только на деньги. Условно, это прокурорские, СБУшные, ментовские кадры, которые при помощи Зеленского захватили власть. Помог ему также пресловутый покойный Портнов. И вот эта вся свора, она заскочила во власть. И сейчас окружает Зеленского. По сути, Зеленский сейчас, как внук мента, он рассаживает людей именно из прокуроров. Причем из прокуроров юго-востока юго Украины. То есть как будто бы они антимайдан. Они боролись с Майданом, потому что были в рядах Януковича. Поэтому мы их называем сейчас антимайдан и реванш. Но, конечно, это не имеет никакого отношения к идеологии антимайдана. Потому что идеология была совершенно другая. Но и на само нападение на Украину Путина, Российской Федерации, оно заставило их перейти фактически всех на сторону Запада, оставаясь коррупционерами. И они просто начали в этот период использовать коррупционную машину государства в военных условиях для личного обогащения. К идеологиям это не относится никак. Но персонал им именно там пять эффективных менеджеров. Это все оттуда. Потом работают, продолжают работать все менеджеры вокруг Зеленского и в парламенте и менеджеры юго-восточных олигархов. Это и Пинчука, и этого Ахметова. И поэтому мы их называем антимайдан не идеологический, а скорее коррупционный.